С сплачивами других банков у нас вот есть, если я не ошибаюсь, у нас есть финансового Майдана, если я не ошибаюсь, ароматный контроль банков, которые отстаивают свои интересы. У нас сейчас и задача номер один, это добиться национализации дельта банка и показать то количество людей, которые находятся в нашем банке. Этих людей только в нашем одном банке практически столько же, сколько во всех, всех других выгодных банках вместе взятых. Пока, пока контакт официальный у нас ни, с Насбанком, ни с, нас с Кабмином, ни с Президентом, ни с Верховной Радой у нас еще нет. Но мы собираемся этого добиться. В ближайшее время, в ближайшее время мы, мы, это сделаем. Вот при вас я даю дают на обращение собрался обратиться в нашей госструктуры, пожалуйста. Быть, да? да, вы можете его взять, вы можете его обнародовать. Это наше открытое обращение, чтобы все прекрасно видели те последствия, которые могут ожидать нашу страну в случае доведения банка до банкротства. В этом системном банке поддержать наше движение за национализацию вот этого банка вот, и прийти показать нашему государству, что мы не собираемся выступать. Дальнейшие дальше, дальше действия. Мы, мы сегодня обращаемся, обращаемся к Национальному банку, обращаемся к президенту Украины, к Верховной Раде, к Кабинету Министров. У нас есть коллективное, коллективное, обращение. Вот, я позже вам передам текст его, вот, с которым мы, в котором мы указали все те uh, плюсы, которые uh, присутствуют при национализации банка, и все те последствия катастрофические, которые могут привести uh, на рынке uh, уничтожения этого банка. Поэтому наши дальнейшие действия мы, uh, мы призываем всех, чтобы наше движение, uh, наше движение показало все то огромное количество людей, которые находятся в этом огромном банке. Мы собираемся uh, и дальше. Здесь президента, uh, у, uh, у нас есть планы uh, uh, идти в кабинет министров и, наконец, в Верховную Раду. О том, чтобы, было бы, чтобы обратили внимание на эту огромнейшую проблему. У нас э, серьезная задача, у нас нелегкая задача, но я уверен, что э, то количество людей, которые мы соберем, оно даст нам возможность добиться своего.